Добрий вечір, дорогі телеглядачі. в ефірі не зросли новості. І сьогодні для вас в студії працюю я, Бедзюра Сергій. Ну а прямо зараз моя чарівна колега Анастасія Дамаскіна бере участь у вікторіанському балі. Побажаємо її яскравого виступу Настя. Ми з тобою і сьогодні в програмі. Цікавий фестиваль під назвою «Псі-фест» пройшов у міському палаці дітей та юнацтва. Наші журналісти відвідали одну із фестивальних лекцій Томіли Моїсаїнко і поспілкувалися з лектором про здоровий спосіб життя. Пасхальні писанки до Великодня. Учасники клубу телерадіоведучих відвідали майстер-клас в міжнародному культурному центрі Новий Акрополь. Музей цікавої науки, експериментаріум, нещодавно відкрився у Дніпрі. Наші журналісти відвідали його і поспілкувалися з організаторами. Цікава подія відбулася в нашому клубі. З днем народження вітають наші журналісти, керівника студії Олександра Лишанського. Ви коли-небудь чули назву псів Фес, тобто психологічний фестиваль? Ні. А як ви вважаєте, чи потрібно проводити такі заходи? Так. Дійсно, бо бажання розуміти себе є і у мене, і у вас. Людська природа дуже складна і потребує уважного вивчення, можливо, усе життя. Саме тому цей фестиваль зібрав дуже багато людей, які цікалися психологічною природою людини. Наші журналісти теж були там і ставили запитання, тому що будь-яка співпраця з людьми потребує знання психології. Дивимося, сюжет. страницы моих журналов и подражая любимым поп-звездам, каждая девочка мечтает быть стройной и привлекательной. А как это достичь без вреда для здоровья? Мы узнаем, побывав на интересном мастер-классе. Визит нашей съемочной группы на мастер-класс был полной неожиданностью для его участников. Однако никого из них он не привел в замешательство. Наоборот, все приветливо улыбались. Гостеприимно приняв нас в круг своих друзей. Не откладывая на потом, я сразу же начала диалог. Как вы считаете, стройная фигура ⁇ это подарок родителей или результат работы над собой? Генетика, наследственность, очень важна, безусловно. Но самое главное ⁇ это работа над собой и желание быть здоровым и счастливым человеком. Тема здорового образа жизни и привлекательная внешность очень актуальна сегодня для всех, кто хочет быть здоровым, красивым, любимым и успешным. Но эти желания требуют большой работы над собой, поэтому наш тренер сразу задает деловой тон встречи. Хорошего человека должно быть много. Это, это не убеждение, это отговорки. Я это на консультациях обнаруживаю просто на руках, потому что человека на самом деле э, Ему так проще. Э, вот эти все поговорки, их все знают. И человека, естественно, испытывает какую-то негативную эмоцию по отношению к своему внешнему виду, скажем так. Да? Редко кому нравится свой внешний вид. И человек очень часто вот этими фразами, он просто, ну как, ему же надо что-то как-то обладать. Он говорит. Участники внимательно слушают, что-то записывают. А мы продолжаем. Почему голод в фигуры? И стоит ли вообще голодать? Голод – очень коварное чувство. И чем больше человек остается голодным, тем более объемной, обильной и калорийной будет его еда, когда он сорвется. А он сорвется обязательно, потому что в условиях изобилия продуктов и такой рекламы устоять очень трудно. Размышляя о том, что говорит тренер, я пришла к выводу, что разобраться в своих убеждениях или запретить себе любые отговорки Взрослым людям труднее, чем нам, детям. еще подтверждение своим выводам. Откуда берутся привычки неправильного питания и как от них избавиться? Часто привычки неправильного питания формируются в семье. Но, например, для подростков большое значение имеет их окружение. И здесь очень важно родителям Вести дружеские беседы с ребенком и объяснить, что он уже взрослый и должен уметь принимать самостоятельно решения. И если его другу родители дают деньги на фастфуд или на какие-то вредные продукты, это не значит, что это полезно. Или если подруга сидит на какой-то диете, это не значит, что нужно делать точно так же. Дети должны уметь говорить нет вредным продуктам и вредным диетам, естественно, кроме тех, которые назначены врачами. Можете ли вы дать несколько советов для тех, кто хочет похудеть, но при этом остаться здоровым? Нужно найти свою причину, почему ты хочешь быть стройной и здоровой. Убрать вредную еду, пить больше воды, заниматься фитнесом и спортом и, конечно, верить в себя. Чем глубже тренер раскрывает тему, тем ближе хочется к нему быть. Да и вопросов накопилось, видимо-невидимо. Я вас внимательно слушала и сделала вывод. Причина всех проблем – лень. Вы со мной согласны? Я согласна с вами, что причина многих проблем, многих проблем – это лень. Но здесь еще очень важно, чтобы человек э, обладал правильными знаниями, что помогает победить, а что мешает победить. А как ее победить? Нужно найти причину, почему вы хотите быть стройным, здоровым и счастливым. Только ваша причина, которая будет работать до конца. Мотивация будет лучше, чем сегодня. Главный вопрос, ответы на который ищет участник. Я тоже не стала исключением и приглашаю тренера к разговору в перерыве. Известная актриса Людмила Огурченко была всегда стройная. Получается, что ее профессия была ее мотивацией? Конечно, люди публичных профессий, актеры, артисты безусловно, более мотивированы иметь стройную фигуру. Но для обычного человека стройная фигура и хорошее здоровье не менее важно. Ведь не секрет, что люди, которые имеют хорошую фигуру, добиваются больших высот в карьере, имеют более удачную личную жизнь. А какими еще могут быть мотивациями быть стройным у подростков? Для подростков крайне важен внешний вид. И вообще красота всегда была востребована в обществе. Поэтому подростки стремятся выглядеть красиво, модно и привлекать к себе внимание. Получив много полезной информации, я уже представляю себя в будущем. Как питаюсь, каким спортом занимаюсь и от каких привычек избавляюсь. Как специалист, что вы скажете о моей фигуре и как мне ее сохранить? Как специалист скажу, что э, ты прекрасно выглядишь. И я думаю, что ты для этого что-то делаешь для того, чтобы так выглядеть. Ну, что да. ты для этого делаешь? Ну, я немного ем, ем только что мне нравится. А какие продукты тебе нравятся? Ну, мне нравится в основном что-то сладенькое, но я это не часто ем. Еще мне Ну, еще мне нравятся пюрешки, сосиски, но я немного всего ем, поэтому... Для того, чтобы фигура на протяжении всей твоей жизни оставалась такой же стройной, нужно кушать полезные вещества и полезные продукты. Творог, молоко, рыбу, а сосиски свести к минимуму. Полезный рецепт, режим питания, расчеты калорий. Возможно могут изменить жизнь. Главное не опускать руки, быть настойчивы в работе над собой и стремиться к золотой середине. Что нового для себя вы сегодня узнали? Я узнала, что правильное питание – это не мучение над собой, а удовольствие. Вы нашли ответы на интересующие вас вопросы? Да, нашла. Я поняла, что не обязательно абсолютно отказываться от еды, которая нравится, но которая является вредной. А главное уметь правильно выстраивать соотношение пропорций. Крылатую фразу Красота требует жертв многие девчонки понимают неправильно и ставят на своим здоровье глупые эксперименты. А надо просто прийти на мастер-класс. Карина Баженко, специальный для взрослых новостей. Шановні телеглядачі, а який весняний місяць вам подобається найбільше? А мені той, в якому ми святкуємо Великдень. Чому саме? Бо він дуже тихий, світлий, радісний. Всі готують кулічі, паски та розписують писанки. Саме так, як зробили учасники клубу Телерадіоведучих, які відвідали майстер-клас у міжнародному культурному центрі Новий Акрополь. Дивимося сюжет. Привіт, дорогі друзі! Як ви знаєте, наближається велике свято Великдень, а до цього свята завжди печуться паски і фарбують яйця. І як ви вже здогадалися, сьогодні ми вам розповімо про розпис яєць гарячим воском, а допоможе нам новий Акрополь культурний центр у Дніпрі, міжнародна культурна організація Новий. Акрополь була заснована професором Корге Ангелем Леврагою у 1957 році в Аргентині і існує в даний момент більш ніж у 50 країнах світу. В Україні новий Акрополь існує з 1991 року. А Дніпровське відділення нового Акрополя було відкрито у 2003 році. Сьогодні ж у нас з вами пасхальна тематика. Ми розповімо, навіщо красити яйця, та звідки прийшла ця традиція фарбувати яйця. Так само ми можемо побувати на майстер-класі. Навіщо на велик день фарбувати яйця? І чому вони обов'язково повинні бути на столі? Виявляється, в традиції фарбувати яйця є своя легенда. Коли Марія Магдалина вирішила принести імператора звістку в, в розкрусіння Христа, виявилося, що у неї немає нічого. Крім білого курячого яйця. Простягнувши свій подарунок, вона сказала Христос Воскрес. Але імператор розсміявся і відповів, що повірить у цю новину тільки якщо біле яйце змінить свій колір на червоне. В той же момент сталося диво, яйце стало яскраво червоним. А чому просто? і пофорубувати яйця. один кольор. Це ж буде набагато легше. Так, звичайно, можна зробити, але у тебе не буде тих відчуттів. Як ці малюнки щось означають, ось це так. Я не підозрював. Маленький зогрчик на яйці так много означає. Отож, існують навіть спеціальні пензлики для малювання на яйцях. Но про це я знаю. А от мені все-таки хотілося б більше дізнатися про визерунки. Я знаю, хто нам може у цьому допомогти. Анастасія, розкажіть, будь ласка, про традиції розпису писанок. Ця традиція існує вже дуже давно в нашому регіоні, вона не тільки в нас існувала, вона існувала майже по всій Східній Європі. Зараз ця традиція більше збереглася в, нашому саме, в нашій країні. А в чому полягає традиція? Саме навесні, коли відроджується природа, як дань тому, що природа відродилася і дяка за це їй, ми розписували, ну, майстрині розписували писанки. Вони створили різні орнаменти, кожен мав свій символізм, кожен колір має теж свій символ. І таким чином це був і дань природі, а так само це ще був оберег. Розкажіть, будь ласка, про символізм кольорів. Раніше всі фарби, які використовували в. Розпису писанок були натуральними. Наприклад, жовти, жовтий кольор брали, це були квіт вільхи, зелений колір це були проліски, чорний кольор був це чорноклен. Зараз ми, на жаль, приходимо до того, що ми використовуємо хімічні фарби, але при цьому кольори максимально зберігаються в символізмі писанки. Що означає ж кожен з кольорів? Жовтий колір це сонце. Це врожай. Це дань тому, що ми просимо, щоб навесні ми посадили, коли врожай, восени він вродив. Зелений кольор колір весни, колір відродження, колір краси, синій, це колір неба. Дуже, дуже красиво він саме на писанках має такий глибокий дуже колір. Червоний кольор це колір життя, чорний колір, колір таємниці. Його іноді пов'язують зі смертю, але це не просто смерть в нашому розумінні, це саме переход і надія на нове. І ще коричневий колір використовується, це колір землі, колір родючості. Єгор, тобі сподобався сьогоднішній майстер-клас? Так, я дуже багато дізнався. Кому ти подаруєш свою роботу? Я хочу подарувати її батькам. Сподіваємося, дорогі друзі, вам теж сподобався сьогоднішній майстер-клас. І ви обов'язково розпишете свої так яйця. До нових зустрічі. зустрічі! Як ви ставитесь до науки? До якої саме? Гаразд, запитай по-іншому, які науки вас цікавлять? Угу. а мене – хімія і географія. А чи знаєте вы про науковий музей Экспериментариум, який недавно відкрився у Дніпрі? Наші журналісти побывали там і зробили цікавий сюжет. Дивимося, дивимося уважно. Физические явления окружают нас с самого рождения, а науку физику дети изучают только в школе. Чтобы познакомить всех с законами физики не приоткрыли в музей занимательной науки. Желание стать ученым-экспериментатором появляется сразу, как только переступаешь порог выставочного зала. Оказавшись среди экспонатов, хочется сразу их включить, нажать, повернуть, проверить действие и поделиться своими впечатлениями. Самое яркое чувство, которое испытываешь от этих действий, ⁇ восторг. Откуда появилась идея открыть такой интересный музей? Дело в том, что у меня была такая счастливая возможность побывать в Германии, в городе Франкфурт на Майне. И там есть огромный трехэтажный музей, в котором также дети могут наглядным образом на действующих моделях изучать законы природы. И вот это и побудило создать такой подобный музей и у нас в городе. Я думаю, что наш город заслуживает также того, чтобы у нас... Дети также могли изучать физику интересным способом, не только в книгах и учебниках, а на наглядных действующих моделях, экспериментируя, пробуя, запуская и так далее, и получая удовольствие в процессе обучения. Прозрачная и мигающая разными лампочками пианино притягивает, как магнит. Ударная установка с настоящими палочками дают дополнительные заряд энергии каждому кто за нее садится. Я тоже не стала исключением. экспонаты для музея? Дело в том, что существует такая книга, она называется «Занимательная физика», которую написал Перельман. И там описано очень много экспонатов которые сегодня можно увидеть в нашем музее И эту книгу мы взяли за основу подготавливая экспозицию а изготавливались экспонаты собственно ручно нашими сотрудниками которые работают в нашем зоологическом центре оказывается у нас много увлеченных людей работает которые захотели попробовать сами сделать эти экспонаты И на 80 процентов мы э, выполнили их э, своими силами остальные 20 конечно уже приобретались в готовом виде Продолжая свой путь между научными экспонатами, на практике изучаешь работу законов физики, которые кто-то когда-то уже открыл. Миш, ну как тебе сидится на стульчике? Хорошо, немножко колючее, но приятно. Миш, поделись впечатлениями от выставки. Мне очень понравилось, хоть я еще выставку не закончила. Мне особенно понравилось этот стульчик, до которого я сейчас сижу. А еще шарики, которые катятся с, с горки и, и мертвой петри. Ставлю перед собой непростые задачи. Понять действие левитатора, научиться поднимать шар в бокале и плоский конус освоит принцип работы гироскопа, рычага и принцип движения тела в мертвой петле. Что вам понравилось в занимательном музее? Ой, все понравилось, очень много всего. И доска Гальта, она вот это вот, как, где шарики сыпались. И мыльные пузыри, вот ребенку очень понравились. Ну, очень интересные все экспонаты. Что бы вы хотели добавить в музей? Я бы, наверное, придумала какую-то модель, что-то космическое. Вот модель звездного неба, например, детям очень интересно смотреть на это. Среди маятников, микроскопа, модели Солнечной системы мы обнаружили экспонат, который никого не оставит равнодушным. Обнаружили, подождали своей очереди и принялись за дело. Вот какими могут быть мыльные пузыри. Как часто вы меняете экспозиции? У нас постоянно в разработке находится несколько экспонатов, которые мы готовим к тому, чтобы они начали свою работу в музее. И так получается, что фактически каждую неделю у нас в экспозиции добавляется какой-то интересный экспонат, какая-то модель. На прошлой неделе у нас появилась доска Гальтона, которая демонстрирует закон статистики и э, теорию вероятности наглядным образом. Э, на следующей неделе, я думаю, у нас появится настоящий перископ, как в подводной лодке. И мы делаем это для того, чтобы ребятам было интересно к нам приходить вновь и вновь. А среди ребят мы ждем инициативы, и, может быть, кто-то из вас предложит какую-то интересную идею, которую мы могли бы воплотить в стенах нашего музея и разработать какой-то новый интересный экспонат. Побывать в мире науки, да еще поучаствовать в создании новых научных экспонатов ⁇ дело увлекательное и полезное. Поэтому, покидая музей, мы договорились с его организаторами о новой встрече. Ведь занимательный музей ⁇ это радость для любознательных детей. Изучая интересные науки, можно объяснить многие явления, которые маленьким детям кажутся чудесами. Анна Швец» спеціальна для неврослих новостей. Коли ви останнє відвідали день народження? Так давно гаразд. У мене є пропозиція відвідати один день народження разом зі мною і журналістами клубу місті. А знаєте чи? Здогадалися саме так день народження керівника клубу місті Олександру Лишанського. А зараз давайте привітаємо його із цією святковою подією. Вітаємо, шановний Олександр Михайлович! Уважаємо Олександр Михайлович! Ми вам, щоб все ваші грандіозні мечты осуществлялись, щоб вашому здоров'ю позавідували космонавти. Желаю вам много путешествий, желаю вам ярких впечатлений, счастья на все сто. Будьте любимы и уважаемы вашими друзьями, родными и учениками. Желаем вам, чтобы улыбка не сходила с лица, а глаза сияли от радости. И, конечно же, чтобы все ваши новые увлечения делали вас счастливее. вместе с нами Happy Birthday to you going. Это всі новини на сьогодні. Побачимось, як завжди, в наступну п'ятницю о 20.00. А для вас у студії сьогодні працював я, Бетюрець Сергій. Ох -Евах.